Кашель после ковида, сухой, лающий. Что можно сделать для улучшения? Во-первых, это банки. Это открыть грудобрюшную сначала диафрагму. Открыть, прокачать, чтобы снять напряжение, чтобы начала мокрота отходить. Затем нам необходимо здесь обязательно прогреть. Это бульон идет вовнутрь, и любое внутреннее сало, либо даже просто пихтовое масло, и баночкой проработать грудной отдел.